Привет тебе. Как твое ничего? Да, благодаря вооруженным силам э, Украины я сильно лучше, чем вам бы хотелось. Отцово, ты опять в своем как бы... Ритм. Ну а что, что я еще могу знаешь, сказать? знаешь, у меня сегодня Луганский даже встретился, так что ты как говорится на вторых ролях. Ну куда мне до Луганского, конечно. -то? Ну Луганский сильно, конечно, сдал это. Ну он же давно не уже туда. работает. Ой, ну хорошо, хорошо, хорошо. Угу. Давайте распакуйте меня. В ну, смысле, а тебе, тебе что распаковывать? -то? А ну попробуйте. Меня, знаешь, меня все пытаются просто... распаковать, а потом включают Оцеола. режим тренды чихи. Оцеола. ты можешь мне дать договорить? Пока режим трендычихи только у тебя. Да смотри, все очень просто. Когда ты начинаешь лапать свое лицо, которое начинает гореть, это ага. первый признак того, что ты начинаешь подгорать. У -у -у. Замечал? А знаешь почему? Ну, а вот я в кураж нет. вхожу, мне интересно становится. А, а и что у тебя интересного? У -у -у. Ну, слушай, не, давай какую-нибудь новость. Мне становится интересно ну, вас распаковывать. Я вхожу в... Ну, краж, давай я тему человек. предложу, раз ты... Ну, давай. Как ты думаешь, да? Ну, вот Не знаю, что даже с тобой обсудить, если честно. Ты же слабоват немножко. А, ну вот, конечно, интересная конечно. тема. А, как ты думаешь, с каких пор стало модно а, в одном и том же предложении употреблять одни, такие фразы, как «Изис», «Талибан», «Азов батальон»? Ну как они между собой согласуются и где их можно услышать? Ну кроме а, Конгресса США. С тех же пор, когда было, когда начались ну, встречи. Я открываю, Талибан, открываю, да? когда Тай. талибы приезжали к Путину, Смотри, когда ХАМАС открываю, приезжал открываю к Путину. Конгресса США. Да? Не, покажи я мне. Читаю. Я не вижу, что, ты читаешь. Я я не читаю вижу, что ты читаешь. чтобы тебе было понятно. Я да? не вижу, что, что ты читаешь. Я хочу увидеть. Тебе ссылку скинуть? Давай. Давай. А слушай, а что ты скажешь тому, что представители Талибана приезжали в Кремль к Путину? Ты получил? Сейчас гляну. Читай. В одном предложении идет перечисление следующее: оружие попадет в руки ИГИЛ, Талипов, либо батальона Азов. Это что за источник? Сравнивают между собой. Это кто сравнивает? Ну ты прочитай, я ж тебе ссылку Послушай, Послушай, а что Пайк делали талибы? Стучна, Да, там не ответишь. Отвечай, Что делали Талибы На приеме не помню, то ли Лавров, то ли сейчас. Учутина. Что обсуждаем? Нет, мы же талибан обсуждаем. Ты давай, темы давай, не давай, поговорим ты по, не по, про талибан. Того, темы не скриняешь. Давай мы поговорим про талибан. Давай мы поговорим про талибан. Обсуждали. Давай мы поговорим про талибан. Талибан, талибан, хочу талибан. Как порвало до тебя родной? Зачем Талибан, на Сколько, прием подожди, Зачем подержал, Талибан приезжал на прием к Путину? Смотри. Дивіться, Русні стало незручно. Дивіться бо коли він Талібан там і гіл вживає разом з Азовом. Це йому подобається. А коли Талібан приїжджає на зустріч до Кремля, йому щось не подобається. От якось воно дивно виходить та народ. А чому Талібан приїжджав на пріок? К Путину или к Мы, сейчас сейчас... Что Мы талибан обсуждаем. Ты же сам нет, запустил талибан. Да, я Зай, талибан, талибан сам шоу. запустил. Я хочу про талибан. Я Давай. тебя просил. С каких пор? С Давай. Каких про пор? талибан. Батальон Давай. Азов упоминается в одном предложении с ИГИЛ и талибами. Да? А также упоминанием черного рынка Это все одно предложение, ты можешь прочесть В каком, в каком, э, назови мне источник Ну ты найди Назови мне источник ну, Газета такая-то Нет, я хочу, чтобы ты э, проговорил а, Смотри, конгр... а, э, Отчет конгресса Том 169 За номером 24 Финансирование Украины Палата представителей угу. Слушалась 6 февраля 2023 года Так, лиричная вставка Русня завжди бреше. Русня бреше завжди, навіть коли русня говорить правду, таке рідко але буває. Русня намагається зманіпулювати і вести тебе в оману. От саме зараз розглядаємо третій випадок. І зверніть увагу, в яких умовах він штовхає таку напівправду. Він штовхає в такому режимі агресивного спаму, типу, от-от-от, бачиш, бачиш, що все, з'їв, схавав. і він перегружає тобі мозок, і ти просто не можеш спокійно сісти і почитати: і, ну, що це за документ, звідки він і так далі. Ну, та? По-друге, да, дійсно є такий запис протокол конгресу. Конгрешно да, то, рекорд, що, то, що це ніяке не рішення, він чомусь не згадав. О, давайте подивимось там, власний текст. Ось то речення, яке він має на увазі. Да, да дійсно в одному реченні: Гіл, Талібан, зол. Мені стало цікаво, хто ж це доповідає. The speaker про The Gentleman from Florida, Mr. Gates. П'ять хвилин. Mr. Gates. Щось таке знайоме. От, ну, звісно, що я це все вже познаходив. Відкриємо: а, це ж відомий трампіст, який топить проти України, От, симпатизує рашці і так далі. От, ну, я ще ж трошки покопав. Ну, як, покопай трампіста, знайдеш під педофіла. В Конгрессе США обвинения в адрес сородника Трампа. Конгрессмена подрезывают связи с несовершеннолетней. Ух ты! Комитет Палаты представителей по США этики начал расследование в отношении конгрессмена-республиканца 38-летнего Мэтта Гейтса, который был одним из наиболее активных сторонников доли Дональда Трампа в период президентского срока. Комитету известно о публичных заявлениях в отношении представителя штата Флорида Мэтта Гетца, который совершал преступление на сексуальной, мог совершать преступление на сексуальной почве. Вот. Как следует из текста Гейтса, из текста Гейтса также подозревают в употреблении нелегальных психоактивных веществ, Распространение неподобающих изображений или видеозаписей в здании палаты представителей. То есть он не просто там себе порнуху сберегал, да? З неповнолітніми. Він це в будівлі палати представників, ну, тобто в Конгресі розповсюджував іспользовані средств збирательної кампанії в лічних целях при полученні і полученні взяток. Ну, це стандартна історія, це і в Трампа те саме. от Я спеціально пошукав якесь таке авторитетне джерело, типу там Welle, Я не шукав якісь там наші джерела там і так далі. От. Так що, ну, отак от. От, оце він щось упустив. Хто цей чувак? Ну, в якому контексті це він упустив? Головне, що десь в документах там, цього конгресу хтось сказав, що хтось використав в одному реченні. В якому контексті, непонятно. От. Головне, що використав. Там ще був такий скот Рітер, пам'ятаєте? Скотт Рітер в нас цей колишній військовий, і, і то ж. Педофіл. Він там, правда, в інтернеті займався цим розбещенням неповнолітніх. Судова справа навіть була. Він там потім виправдовувався, що йому там важко було після війни в Іраку, і, чи де він там, і, і так далі. От, от чомусь вони, вони от всі посилаються на от таких ось от таких от, ну, мутних чуваків. Вони не посилаються на чуваків з хорошою репутацією, типу там Марка Міллі, Лойда Остіна, там, я не знаю, ніякі посадовці, типу. Не знаю, Джон Кірбі, там, Блінкен, ну, хто там ще? Добре, там Саліван, Бірнс, да, це ж такі вже. Ну, ми їх не дуже любимо тут в Україні. Ні, вони на таких не посилаються, вони посилаються постійно на якихось таких стромних чуваків, яких звинувачують в педофілії. От, власне, все, продовжуємо далі. Так, тепер. Или ще что-нибудь тебе рассказать? Так вот, вот это... я говорю: с каких пор, с каких пор ваши неонацистские организации раньше только одну говорили, да? Теперь uh -huh. их много говорят. Да? Uh -huh. Ну, с каких это пор случилось? С тех пор, как Талибан. Давай я тебе зачитаю другой документ. Давай. С тех пор, как, как лежал, Талибан, поехал, блядь. С Нет, тех я пор, как да, Талибан да, приехал в Москву, да, смотри, зайчик, делает, ну давай, то, но не вывозишь, ну, давай. Не вывозишь. ну давай, ну кто не вывозит, смотри, а вот это что? что? А хочется, как ты что объяснишь вот так? это? Вот это ты как но объяснишь? Как? Идут переговоры, вот это, Талибана а... в Москве, делегация Россия запрещенного в России, в России и многих других стран террористического движения Талибан провела в Москве с с российским миром, при участии представителей других стран стран региона. Это первый вы визит пижал, Талиба в российскую столицу после захвата ими власти да, в Афганистане. Я... В Кремле объяснили давай, давай. контакты с Талибами, желание понять ситуацию. В Афганистане их дальнейшее намерение, по словам пресс-секретаря президента Путина Дмитрия Пескова, хотя Талибан не признан Россией мировыми государствами, де-факто Талибы является руководством Афганистана. Приняли делегацию в, в президент отеля в центре Москвы. Это кто у нас? Нет, это не Лавров. Это, по-моему, этот, как его, Рогозин. Рогозин. И все, нет, прокукарекался от СОЛО. Ох ты, смотри, Сергей потери. Лавров, на встрече с Талибами. А что это такое? Террористическая организация. С ней встречается Сергей Лавров. А как же так? А как же так? Все, обосрался. А? Замир Кабулов слева. И представитель политического офиса Талибов. Ш... Блять, я даже прочитать это не могу. Шахабуддин Делавар. Ты все нет? Я могу тоже слово вставить. Вот Я после тебя этого. Настолько, что ты нет. Вот после Опять, этого. Мне, вот это. Что? что это? Вот это такое. Я не вижу. США Я и талибы понимаю. подписали закон. Вот, смотри, в одном предложении. Смотри, у меня тоже в одном предложении. У меня тоже в одном предложении не вывозишь зайчик, не вывозишь, вот честно, обосрался, не вывозишь. Не вывез. Ну, да. Нет, я не убегаю. Я жду, пока так ты вот, Давайте, давайте вернемся зоны. к документам, которые я тебе предоставил. И той теме, которая. Посмеялся, да, над собой. Почему, вот, почему мне, террористы приезжали на встречу в Москву с Лавровым? Нет, пор, скажи, я тут вопрос задаю. В США, не стесняясь, называют ваши подразделения не нацистскими организациями. С тех же пор. И приравнивают, приравнивают. К Имена. К талибам, к Имена. И так далее. Имена. Имена. Кто я называет? Тебе конкретно Кто Закон называет? Тебе продиктовать? Или еще раз ссылку скинуть? Кто называет? Тебе ссылку скидывали? Кто называет? Имена, я, я хочу, чтобы ты их проговорил. Имена. Здоровье, сенатор а такой-то, такой сенатор такой-то, президент э, Соединенных Штатов. Госсекретарь Соединенных Штатов. Штатов. Энтони Блинкин, Джон Кирби. Этот, э, Штатов. Штатов. Салливан, Штатов. Штатов. забыл как. Джейк Салливан. <свят> вот давай не вот назови имена, пожалуйста. Знаешь, как я назову с тобой видео «Подрыв от <свят> А я назову с тобой видео «Обосрался и отчаянно пытается сохранить ну, лицо». Ты можешь как ты на Послушай, мой вопрос ответить. Можешь? Ты... а ты на мой не можешь ответить. Не-не, я тебе первым его задам. А, а, а я тебе вторым. А я тебе вторым. Я жду ответа, зайчик. Я я, смотри, может. я себе, я себе кофеек вопрос. сделал, Арын, я подожду, не переживай. Понимаешь, это так работает. Поэтому ты можешь краснеть, бледнеть. Смотри, я покраснел, Лен как мне весело стало. Конечно. Так что делали террористы в Кремле? Вернее, не в Кремле, а на встрече с Лавровым. пожалуйста. Что делали террористы на встрече с Лавровым? Пока ты мне не ответишь на этот вопрос, я не буду идти дальше. не признан, не признан. Серьезно? Я же читал тут, где-то было. Запрещенного да. в России а, других делали, там, и в других террористических движения да, Талибан. Делегация запрещенного. На Давай еще да, раз это покажу. Это делегация так вот. запрещенного в России и других странах террористического движения Талибан провела ну, в консультации с да, руководством да, российского МИДа. Бляха, охуенное предложение. Просто. Так вот. Это одно из лучших. На какой вопрос видел. ответить сможешь, или все-таки все поговорил, позаболтал? Я же тебе и... ответил, я же тебе ответил. Я тебе каких спрят... это пор? Я, я тебе отправ... ответил, после того, как запрещенные ну, в России это... там ты не еще... слушаешь ответ мой, или нет? Я слушаю. тебя и говорю. Изис, когда э, с батальоном Азов стали. После того, как когда да, ты спросил? Да, ты спросил, и... когда ИГИЛ ну, стали тупой. ассоциировать с Азовом? Расскажи мне. Готовы слушать ответ? Ну, я слушаю. Тебя. После того, как талибан запрещенный в России приехал на встречу с ну, э -э Лавровым, нет, в ни чем в чем. Проблема? нет ни в чем. Нет, ни в чем. вам говорят, да, что вам не, нельзя давать оружие так же, как ИСИС и талибану. А какого числа нам это сказали, нельзя давать? Ну я же тебе продиктовал, У тебя Какого отмотаю? числа? Я не, я, я, я не говорил тогда, я тебя Отмотай не слышал. Я потом отмотаю. Мне открой чтобы его отмотать, ссылку. его нужно сохранить. У меня, не... ссылку. у меня не прилетела ссылка. Ну, тебе наверное, давай. тебе наверное, меня нужно добавить в друзья, чтобы у меня пришла да, от тебя без ссылка. проблем. Давай добавлю тебя. Давай добавляй. Я жду ну, от тебя давай. ссылочку. Какого числа? Ну я ж тебе откинул ссылку. Ты открываешь ссылку? Ну открой не я не вижу нового. ссылки. Ну не вижу я ссылки. Блять, ну, давай тебе еще раз отправлю. Ну Между да нет, не ты, зал, зал, ты должен обещаю, прежде, обещаю. прежде чем отправить ссылку, ты должен добавить меня в друзья. Нет, не обязательно. Мне не приходит ссылка от тебя. Уходит, уходит. Вот Мне не приходит. Народ, дивится. Ну на наш экран записывается. Дивится. Invitations history. Вот отправил ссылку специально записал. Комали, Снейкер, это ты? Я то с чего? Ты меня просто, друзья, вот из той текущей трансляции. Слушай, ты кем работаешь? Ты же вроде говорил IT или нет? Я да, ошибаюсь. я в IT-шке работаю, в IT-компании а, IT ну, Понятно, в понятно. Uh -huh. Украинский IT во весь, всей красе. Друзья добавить не может. Ссылку открыть, получить не может. Так ваша Декущий чатрулетка. Это... Открой, вот там ваша слева чатрулетка это глючный кусок говна. С правой, с правой стороны, mm. там, где наши с тобой Окей. Okay. Да, то, Конгресс, а где тут азов? Как тебе по а где там тут азов? Есть изображение а -а чатика. Нажми на него. Посмотри а на него. Азов. А ну, А я тебе пока законопроект зачитаю. Mm. Вот, поправочка, да, в раздел 12... Defense need there to be war going on somewhere. 2015 год. Mm -hmm. Публичный закон 104 О, я нашел дату. 129 статья. Внесены поправки, добавляющие в конце следующее... Несмотря на любое другое положение этого раздела, никакая помощь, разрешенная в соответствии с этим разделом, не может быть оказана в день вступления в силу этого подраздела или после него, или до тех пор, пока президент не подтвердит Конгрессу, что украинское правительство не предоставляет финансирование, оборудование, обучение, топливо и другую поддержку российскому добровольческому корпусу, батальону АЗОВ или другому ненацистскому ополчению. Я нашел дату, на, так, давай. Дата у нас там стоит. Сейчас скажу. Я ж э, тебе февраль февраль, да? 23 -го -го года. февраля 23 -го года, да. А, нам вот недавно утвердили помощь. Это уже был март, по-моему, или апрель. Ну, да, понимаешь, март, понимаешь, март или апрель можем? 24 -го говорю, года. А Смотри, а ты говорил, мы помощь мы не можем? дадут, а помощь нам дали. Я тебе что то да это атакамсов до хера слышишь которые, по вам сейчас да файно дать. прилетают. Тебе еще раз зачитать? Ты с первого раза не просек, да? А теперь. Ну, а давай теперь я еще раз прочитаю. Мне ж не жалко. Решение суда когда-нибудь ну, о том, что Азов прочитаю. признаны нацистами. Решение а, суда. Мы... Законодательно закон. Да, это. Закон США признает батальон Азов. Российский Нет. добровольческий корпус Нет. А, не нацистскими а закон. Мне непонятно. Мне нужно решение суда. Ну ты обратись к конгрессмену Сша. Он тебе растолкует Подожди, мне нужно решение Конгрессмен суда. США, который это внес, сейчас тебе ты Знаешь, что, Конгресс, что такое презумпция президент, президент, невиновности? Базовая штука. Кстати, тоже в двадцать третьем году. Знаешь, что такое презумпция невиновности? Вообще наша зачем же, кстати? О, слушай, хорошо, что напомню, зачем тогда вы mm -hmm. азовцев обменяли? если они на такие кого? нацисты. А на этого. На а губичуках. те вот uh, тысячи азовцев, которые сейчас в тюряге маются, они все обменены. Им можно сказать, что... Ну не все, вы но не вы... переживайте. Вы не переживайте, вас уже обменяли вот от слова, нам всем рассказали. Не все, это. не все. Вы, но вы ж... Не, тогда? Не, но вы же тогда обменяли но самых, все, самых известных. Ребята сидят, маются, а ты на их душах играешь. Я, я не играю, вы... это ты сейчас на их душах играешь. А я тебе а говорю, раз. что вы освободили ты часть азовцев сказал, и освободили самых а известных. Раз, Вопрос следующий. Ой, азовцев обменяли или не нет? Всех. А не всех. Не всех. А, ну не всех. Да? И что самых известных, самых медийных вы обменяли Но еще, по-моему, в, 20... в конце а 22 -го года бросили, еще. Да? А? а остальных бросили. Нет, не бросили, но ну, там уже? же. Два года. Ребята, ты знаешь, почему ну, их не обменяли? Ну, расскажи. Я не знаю, почему. Может, а ваша страна знаешь. отказывается их обменять? Мы отказываемся? Да не может. Эти переговоры а ведутся ты, наверное, в секретном да, режиме. Ни ты, ни я не знаешь о результатах этих да, переговоров. Все, знаю, все, все, что мы говорю. знаем, что часть азовцев обменяли на Медведчука, и все. Ну, я точно знаю, что ты сейчас попытался, скажем так, обмануть меня, да? А зачем тех обменять? Да никто все тебя угодно. не обманывал. Все прекрасно знают, ну, так, что часть азовцев, азовцев обменяли. Поменяли. Я сказал, обменяли всех азовцев? Ты сказал, нетушки, да? Ну, я, я сказал, обменяли азовцев. Я ж не сказал, Азова, всех, азов, да, единого азовцев обменяли. Близок я же подзакат. не сказал, что всех до единого Азовцев обменяли. Я сказал обменяли Азовцев. Это не означает всех. А, Потом азовцев. ты меня спросил, обменяли ли всех. Ну, И я сказал обменяли не всех. Слушай, а почему Украину сдали? Кто? Ну, я тебе спрашиваю, почему Украину Кто? сдали? Кто? Ну, правда, не всю Украину, а там Кто? некоторые области, да? Кто? Ну, твоей логикой. Нет, Заммир, как... не где я это не сказал? Не Послушай, не ты врешь и манипулируешь в каждом своем слое. Где Украину не сдали? Не, да? Сеолог, не подрывайся. Где я Украину, сдали? Голове, где Украину гир... сдали? Где Украину сдали? Где Украину сдали? О, где где ты... Украину сдали? Где Украину сдали? Вот он, подрыв-то какой. Красота. Где Украину сдали? Где Украину сдали? Это Кто сказал, патил, что Украину знаешь, сдали? Приведем хоть один пример, хоть одно должностное лицо. Американцы, ну, проблем, европейцы, не Еврокомиссию не знаю, Европарламент, где Украину сдали. Сейчас я себе перечислю, перечислю. Дивіться, дорог, бо ну, дивіться, народ, так, зачет, ну, не можно. Вы же знаете, вы ж знаете, что я вмію вести я розмову я спокійно. Но коли воно мені каже ну на каждом условии ну, мене ну, перебивает. А О, я му за музычку ставлю. Я, я тебе сейчас музычку начну ставить, если будешь меня на каждом своем передевать. Готов? А, Готов? А, смотри, смотри. Правило. Правило. Я ставлю музыку. Если ты мне выключаешь звук, ты идешь сразу же нахуй. Правило, не устанавливай. Если ты выключаешь мне звук, ты идешь сразу же нахуй. Отлично, слушай музычку. Я виключаю звук. все на О, Я не буду витрачати час на того, хто. Ну, воно ні це можна викласти, але я не буду витрачати час на той, хто просто насипає, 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 насипає брехливі твердження. Ти поки спростовуєш одне, воно насипає ще 10 інших. Це називається спам. Розумієте? Я не буду витрачати, я просто ну порозважився трошки, так Ну, от, показав, що він обісрався на талібах. От він каже: в одному реченні е, вживається їх терористична організація, Азов, Таліби. Там ще хтось. Я йому показав, типу, що Таліби приїжджають до Москви, він Це, це ігнорує. Ето другое. друге. Це можна викласти.